Че, они посыпали, блин, хотя бы этот самый, кашу бы эту чищали. Это что, ребята, фура-то что, нормально прошла, нет? Наживо. Вот такие дела, ребята. Я даже на одиночке тут подшлифовываю. Следам иди, я сейчас тут высушу. Дружище, на КамАЗе ты что, поднялся, не поднялся? Почти, вот до аварийки осталось метров 200. Ребята, дорожники, там вот гаишники прошли, да, в сторону Сызрани. Сообщите им, что там фуру сложила, вот где там самый длинный спуск, вот этот, как Гавриловка или как там, блядь, каша, пиздец. Сейчас чуть поднялись, фуру сложила там, короче. Вот там тоже сейчас на подъеме фуры зависла. Аккуратнее, обойдите. Есть только подстрижки, обойдите. На авариечках подняться не можешь, да? Да, по встречке выходи, нет никого. Принял, благодарю. Что-то они сейчас навстречу прошли, не почистили, не посыпали, да? Да, они там около деревни кружатся, а здесь плохо. Ну давай, терпение тебе. Давай, спасибо. Взаимно. Ну все, ребят, вот встал город Буинск на Казань. Уже с 7 часов вечера не пускают. Вся обочина заставлена. Вот там на въезде в Буинск вот в 2 ряда уже люди стоят. 2 машины даже легковые уже не разъедутся. Все заставлено. Вот тоже в 2 ряда люди стоят на аварийках. Я не успел прижаться, там проехал. Думал, найду место. Нет, не нашел. Вот там вот уже стоят гаишники, дальше не пускают. Хорошо, что вот местечко нашлось на заправке. Сходил, спросил, не перегораживаю. Нет, говорит, нормально, стоять можно. Так что, ну, хоть не на обочине, как бы. И тем тоже хорошо. Ждем до утра. Засмотрелся, чуть сам не улетел, да? Ух, чайники, блин, а. Даже на снежке что-то, блядь. Не, нормально пошел по снежку. А там что, ребят, на челне? Авария, что ли, или гололед? Гололед там. Все понятно, спасибо. Давай, аккуратнее. Тургай весь не чищен, все на обочине встают. Ну да, продублируй. Гололед буксирный, на щелы пойдете там дальше. Вот, а Тургай стоянка не чищенная, на нее не заедешь.